Здравствуйте, меня зовут Людмила Шанс. Я представляю общественную организацию Виктория. Она называется ⁇ Полностью общественная организация объединения жилищно-строительных кооперативов с многоквартирных домов. 29 октября, все помнят эту дату, да, ⁇ был комсомол. Наша организация организовалась ровно 12 лет назад, и вот мы будем отмечать. У нас очень много положительного. Я вот слушаю всех. И я понимаю, что тот ресурсный центр, который буквально 27 сентября открыли во Львове, то, о чем рассказывали наши гости с Литвы, мы 12 лет этим занимаемся. Мы та организация, которая помогает ЖСК и СНД в их повседневной работе. Возвращаясь вот к тому, о чем говорил Днепропетровск. Знаете, говорили, одет в поле не воин. В Днепропетровске я эту тему знаю, потому что мы в телефонном режиме помогали им выигрывать апелляционный суд. У них есть общественная организация, но нет представителя я просто скажу, они там не занимаются. У нас, когда вопрос с тепловыми сетями решался, с нашей так, с тихой подсказки у нас более 300 представителей ДМО были под мэрией. И у нас прямые договора с теплосетью. Мы в 1998 году с нашей подачи мэрия заключила с нами договор о сотрудничестве. Хочется им, не хочется. Вот понимаете, надо работать, работать общественной организации. Труд, ну не всегда оплачиваемый, оценится по достоинству. Я хочу остановиться на тех вопросах, которые не решены. Будем говорить проблемы, они будут накапливаться. Прежде всего, и это меня поддерживают все регионы Украины, я в этом не сомневаюсь. До тех пор, пока у нас не будет написано ОСББ населении до тех пор у нас будут проблемы. До тех пор НКРЕ наши будет писать общественная организация Виктория, которая от 174 представителей СНД города Запорожья написала письмо, что надо решить вопросы с ними, и они написали, что, оказывается, мы способствуем разворованию электроэнергии, нашей общественной организации, дестабилизация энергорынка. Скажите мне, пожалуйста, я всем регионам отправила. И письмо, и ответ. Кто поддержал Запорожье? А мы продолжаем вместе с Таней в громадском опора «Дай Бог им здоровья». Мы продолжаем в этом направлении работать, но это же не одно инкарьер. Вопросы взаимоотношений с поставщиками коммунальных услуг не решены. И в заключении прямых договоров, и внешние сети по сельскохозяйственным и так далее. Вы об этом все знаете. Кроме того, вы же прекрасно понимаете, что поставщики услуг по нашим сетям ежесекундно получают доход от подачи своей услуги и товара. Что мы с вами получаем? Их некачественная услуга, хлорированная вода и так далее, идет по нашим трубам, которые разъедаются или приходит в негодность. Мы тратим деньги, они а эксплуатируют. Вы знаете, до чего мы дошли? Я немножко сейчас с Йоромомаров, то мы, я, когда об этом рассказывала в мэрии, я просто взяла слова толковый, и объясняла, что такое техническое обслуживание и эксплуатация. Такого нельзя допустить. Сейчас нерешенные вопросы со застройщиками инвесторов. Все понимают, о чем я говорю. И до тех пор, пока инвесторы, я не знаю, как у вас, но у нас э, в Запорожье инвесторы инвестируют деньги, а в конечном итоге получается, что они покупают квартиры у застройщиков. При этом застройщики забирают подвалы, переводя их в нежилые помещения, либо технические этажи. Кроме того, вот то, чем страдают все объединения совладельцев, у нас каждый понимает, что я начальник, и каждый себе решает то, что он хочет сделать. При этом информации, нормативной базой они не хотят владеть. Выписывать они не могут Потому что денег нет, но ходить наличку собирать всему. Кроме, Но ну я рассказываю то, чего я знаю. Проблема у нас в Украине это котельни крышные. Потому что люди себе для чего они ставят крышные котельни или рядом возле дома? Для того, чтобы экономить средства, правда? А у нас получается, что они покупают газ по цене предприятий тепловых сетей. Разве это экономия? Кроме того, на сегодняшний день вот то, чего мы имеем, и у нас не решается, и не хотят решать. Мы хотим создавать ОСББ. А информированность населения какая? Мы создаем домовые комитеты, я их называю домовые. домовые. У нас люди выросли, да, еще мышление советское, мы хотим идти в Запад, а мысли по, как советское, нам положено. До тех пор, пока мы вместе со средствами массовой информации не начнем людям говорить, что ты де-факто и де юры уже собственник, и никакой ЖЭК или власть к тебе не имеет отношения, ты должен выстроить на договорных каких-то э, условиях своих взаимоотношений и с властью, и с подрядчиком. Вот тогда мы что-то получим. И еще банки. Это тема больная в Украине. У нас в Запорожье люди хотят. Э, ну, понятное дело, э, собирать деньги — это капля, а взять кредит в банке, уж понимаете, какие-то проценты. А у нас приходят и хотят, и хотят брать. У нас на это не идут. И еще, до тех пор, пока у нас ресурсные центры, при всем уважении к Львову, будут при власти, мы создадим отряд, извините, паразитов или пьявок, которые присосутся и будут требовать чего-то, Собственник должен понимать, что и информация, и услуга – это оплачиваемая. Он должен понимать, что свой дом он содержит. Вы знаете, мы в Запорожье приходим, я уже буду заканчивать, мы приходим, людям, которые приходят, на пальцах объясняем, что такое собственность в многоквартирном доме. Я говорю, вот у нас в Запорожье земля, много ее. И мы можем ваш дом расформировать на, на, отдельные стоящие объекты. Скажите мне, пожалуйста, где вы берете деньги на капитальный ремонт дома? Он вот смотрит на меня, я говорю, в тумбочке. Да, кто туда ложит деньги, если это мужчина? Он у меня смотрит, жена ваша, вы же и дали. Или другая ситуация, вы накапливаете, город накапливает за счет нашего с вами подоходного налога. Да, у нас в Запорожье мало ОСБП. до конца года будет 78. Да, по сравнению с прошлым годом, где было 200 тысяч, в этом году 3 миллиона. Но с 1997 -го года у нас есть лично строительные кооперативы, благодаря нашей организации получают дотации, так называемую на капитальный ремонт. В этом году 2 миллиона и в прошлом. Но до тех пор, пока власть будет говорить, что мы даем, а люди будут бегать за властью и, извините, шантажом один к другому, должно быть выписано на правах софинансирования. Как этот вопрос решить? Я думала, будут представители министерства. Если станет, Там практически сейчас найти взаимопонимание очень сложно. Есть спилка властных и житла Украины. Я являюсь тоже членом спилки властных и житла. Мы пытаемся спилкой чего-то решать. Но когда ты выходишь на министерство, а в ответ Тишина ⁇ и до тех пор, пока мы будем сами биться как рыба, облед мы ничего не сделаем. В нашей организации девиз: где согласие, там победа. Вот когда все заинтересованные стороны будут жить в согласии, тогда мы будем иметь и ОСББ, и отремонтированные дома. И мы будем делать инновации, и, может быть, нам помогут и коллеги, и проекты, которые будут ну, во всех регионах. Но надо заинтересовывать власть. Каким образом? Начиная сверху. Спасибо вам огромное.